Зовут меня Александр Дроздов с рождения, и я вам должен сознаться... Спасибо, тезка, спасибо, теперь знаешь, что тезка. И я вам должен сказать, сознаться, что родился я, несмотря на то, что уже давно живу в Москве, родился я в городе Самара. И в паспорте у меня написано, место рождения город Куйбышев. Угу! Привет, земля. И сейчас прозвучит песня родная для нас, для всех. Родная песня. Родная, великая песня. И я уверен, что вот когда мы поем это где-то в Евпатории или в Ялте, и там присутствуют люди, рожденные на Волге, то у них слезы катятся по щекам. Сейчас посмотрим, как это воздействует на вас. Главное самому не заплакать. Записываем, великая песня. Сказала мать мне со слезом, ведь может ты станешь от дорог, когда домой придешь по пути, свои ладони воду неси. Петь будем? Издалека твой и первый Рождества. Все было только речь, как будет слова. Я не грущу одной весны розы, запел ее моя любовь со мной. Сейчас заплачу. А вы пропоете? Александр Дроздов. Спасибо, земляки! Как вы думаете, с какой песни много-много лет подряд начинался концерт «Две осенние птицы»?
том числе и здесь в Сызрани, естественно, и в «Горизонте», и в театре драмы. Там, где клен шумит над речной волной. Там, где клен шумит, будет обязательно. Но это кульминация. Белый теплоход тоже будет. На белом теплоходе мы уплывем. Шумит над речной волной. Так я не пойму, вам клен сразу спеть, что ли? Мы можем спеть его сейчас, потом через час, потом еще через час. Ну, предположение есть, ведь кто-то из вас эту песню называл. С какой песней? Сейчас я вам подсказку дам. Значит, песня вышла из-под пера великого русского композитора Вячеслава Григорьевича Добрынина. И на своем юбилейном концерте он попросил нас, чтобы мы свой блок в его юбилейном концерте в БКЗ «Октябрьский» в Санкт-Петербурге начали с этой прекрасной песни. Ты мне не снишься абсолютно, про умничка, красавичка, все ответили правильно. И вот она! Ты мне не снишься, с нее много-много лет подряд прочитался концерт версии. Танцевальный, кстати, вещь. Танцует. Тише, вот уж неделю, ты прогоняю, делай не хватаю, силы птицы, тобой желаю, как ты вырыты. Мне не снится, я тебе должен, ты ничего не сделать не можешь, только чужие стали люблю, ты между нами. Снишься, то, что ты новый, не спеши, твою любовь, да-да-да, это так. Поем! Ты мне не снишься, я тебе должен, и ничего не сделать не можешь. Словно чужие стали друг, и между нами белая книга. Ты не снишься, стало быть ясно, новый не будет новый не станет, ваши вместе не заставит. Ты мне не снишься, я тебе должен, ты ничего не сделать не можешь. Сколько чужие стали друг, и между нами белая книга. Сколько чужие стали друг, и между нами белая книга. Поем? Руки подняли. Сами видите, как замечательно быть артистом. Ходишь себе, поешь свое удовольствие, а людей это радует. И, конечно, миссия артиста на этой земле – это дарить радость и удовольствие людям. Ну, по возможности, конечно, счастье и праздник. Есть один только аспект жизни артиста, который можно назвать тяжелым или не очень приятным. Большую часть жизни проводишь в самолетах, поездах, такси, отелях. Видишь, правда, тысячи и тысячи добрых людей по всей нашей необъятной родине, но преодолевать большие расстояния за короткий срок мы пока не научились. Вот знаете, у нашего замечательного, вот самого красивого барабанщика нашей страны Игоря Бурлакова
был юбилей. Был юбилей. И у нас был концерт в Евпатории. Евпатории. А на следующий день у нас концерт, это Евпатория, это запад Крыма. А на следующий день у нас концерт был уже в Ольгинке, это под Туапсе, концертный зал «Орбита». Расстояние огромное. И Игорю пришлось свое день рождения встречать на пароме. Нормально, очень нормально. Ну, вы знаете, у нас было очень много концертов по Крыму. Керчь, Судак, Ялта, Феодосия, Евпатория и далее. Коктебель. И в Керчи люди ждут, они спрашивали, они видели наш мост. Они очень гордятся. И скоро эти две части России будут соединены. У нас есть песня, посвященная дорогам. Этой песней мы желаем вам, чтобы вам, как и нам, дороги доставляли только радость и удовольствие. Называется песня «Подорожник». Там есть своя партия. Посмотрите на меня. Сейчас Игорь Булдаков вам даст ручку. Из асфальта бетона, только в на которых ты взглянешь влюблена, а высоко видите, а вы себе пишите цветы, обрывай печаль. Если глаза возможно, я вышла на подорожник, поднимите, пожалуйста, руки. Игорь сейчас поможет больше. Ладно, подорожник растет землее, может что-то его в нашей жизни хоть как-то виднее. Закрути меня, эти серые кольца дорог, и зеленый листок хоть чуть-чуть мне бы надо помочь. Если возможно, я уйду на подорожник, на твоем пути. Куда не вам тоже привет. Помогайте! А раз ты не колесник, клавишный. Привет пошел, конечно. Если было так возможно, я бы мой на подорожник, на твоей тоски пути. У дороги Молодцы какая. Если было так возможно, я бы на подорожник, на твоей тоски то же самое. Сейчас Игорь поможет.
Спасибо, добрая девушка. А хотите ли вы, вот там 96 песен, это очень долго, но есть песни, которые рождены и исполняются, но еще у нас мы все время в дороге, и мы не успели записать их в студии. Хотели бы услышать песню, хотя бы одну, которые еще не записаны даже на диске. Песня называется «Девушка моей мечты», и сейчас мы ее для вас исполним. Кто знает? Все, тогда «Девушка моей мечты». Песня классная, но еще нигде не записана. Хотя я сейчас смотрю, все уже записывают. Девушка моей мечты. Акцентирую ваше внимание. Девушка моей мечты. Сегодня снова мне приснится сон такой, что даже не хотелось просыпаться. Я был наедине, любимая с тобой, и на тебя не мог полюбоваться. Девушка моей мечты, верю, ты придешь ко мне, найду, а не рассвет. Девушка моей мечты, я ищу в толпе людской, но наглядный образ. Где ваши руки? Припев-то запомнили? Про девушку моей мечты. В один лучших дней поймали мой взгляд, и где звезды закрутятся. Для нас еще быстрее закрутится земля, и мы уже не сможем протянуться. Поет? Девушка моя, еще раз споем. Девушка, снятся твои черты, верю, ты придешь ко мне, найду, а я во сне. Девушка, рядом ты, я ищу в толпе людской. Поднимите вот руки вверх. Уважаемые друзья, сейчас будет очень рискованная песня. А знаете почему? В Ольгинке есть такой оздоровительный комплекс «Орбита». И там прекрасный концертный зал «Орбита». Когда эта песня звучала там, то я услышал, что по крыше стучит дождь. А потом... Вы знаете, я должен вам признаться, что я еще закончил в Самаре Куйбышевский инженерно-строительный институт имени Анастаса Ивановича Микояна. И вот своим строительным умом я вдруг понимаю, что дождь так громко стучать через чердак не может. Когда мы вышли на улицу,
5-й град, который побил у нас машины, и капот моей машины был похож на решету. Когда мы в этом году поехали из Евпатории в Ольгинку, я стал вспоминать этот случай, и опять пошел град. Поэтому песня очень рисковая, но так как на небе я не вижу практически ни одного облачка, то риска практически нет. Песня называется «Если любишь ты». Ой, не дай бог накликать дождь с этой песни. Эх!